Я на Майдані мав честь себе представляти, був на Майдані Незалежності і там часто звучала така фраза Ми разом нас багато і нас не подолати. От як ми будемо разом, нас ніхто не подолає. Віра, воля і перемога. Слава Україні! До речі, уточню, Вінниченко не просто генерал, він генерал казахського війська Донського. Разумеется. Да, козляческого войска транспорт, разумеется. Потому абсурдно в целом, и войскового и тут, и ты не видишь абсурдное снувание, в целом, незразумело как козлячество. И славянцам как никому понятно боль, вот, которую сейчас переживают, в том числе жители Мариуполя. Буквально несколько дней назад мы собирались в акции поддержки марша единца в Вот теперь сегодня на вече мы почтили память погибших в Мариуполе. Ну, я вам хочу сказать, что, наверное, я, как и все жители Славянска, переживаем ужас. Ужас от того, что это происходит на нашей земле. Ужас, и я еще хочу добавить злость. Злость по поводу того, почему это не прекращается. Вы понимаете, не все очень такое негативное оказывается в Владимире Ульянове. Владимир Ульянов в свое время написал такое, ну не произведение, а его вещь «От двоевластии». И там были сказаны очень мудрые слова. Тот, кто не с нами, тот против нас. Украина действительно столкнулась в период своего становления, в 30-е ну, после Великой Октябрьской революции, в 20-е, 30-е годы, с большими потерями, в том числе и людскими. И во многом это связывается как э, с самим Владимировичем Ленином, так и с теми его соратниками, в частности Чубарь, э, у нас улица названа, он, он признан вообще виновником э, в Голодоморе. Э, поэтому, я думаю, вопрос по памятнику разрешится в ближайшее время. Единственное, что моя задача, я ее не раз уже озвучил, что сделать это конструктивно, мирным путем, без провокаций и конфронтации. Ну и по закону, ну, да.